Сель грандиозным камнепадом разрушила и селевым потоком размыла все мои плотины. Озеро какой-то реальности перестало существовать. Излившись в ущелье, потеряла свои ребра. Река постепенно торит путь свой, осваивая прошлое русло заново, но вода еще мутна и засорена всякими ядами, зависимостью, неуверенностью, неверием в себя, отсутствием твердости в осуществлении. Но моя Риобаджа, река под рекой, скоро очистится и понесет свои кристально чистые ледниковые воды, в которые можно всегда погрузиться, чтобы почувствовать себя заново рожденной и возвратиться в дом свой. Сель.